зовут Якушенкова Анна Перпаримовна. Я лор-врач. Сегодня мы поговорим о храпе у детей. Многие мамы меня спрашивают, почему маленький ребенок храпит и часто храпит громче, чем родители. Дело в том, что воздух, проходя через суженный просвет дыхательных путей, вовлекает в вибрацию мягкие ткани. Но у детей, в отличие от взрослых, в этот процесс также вовлекается слизь и сопли, находящиеся в просвете дыхательных путей. И, как обычно, в конце нашего видео мы ответим на все вопросы наших зрителей. Каковы же причины возникновения храпа у детей? Конечно, истинную причину может определить только врач. Ряд острых и хронических заболеваний верхних дыхательных путей могут вызывать храп у детей. К острым состояниям относятся заболевания, сопровождающиеся насморком, вирусной или бактериальной этиологии, а также обострение аллергического процесса. Если храп у ребенка длится более 1 месяца, он может быть вызван хроническими болезнями. У детей дошкольного и младшего школьного возраста чаще всего это аденоиды и гипертрофия небных миндалин. В подростковом возрасте причины возникновения храпа схожи со взрослыми. Какие жалобы возникают при храпе у ребенка? Их можно разделить на 2 категории. Первое – это жалобы, поступающие от самого пациента. Как правило, ребенок просто говорит «нос не дышит». Со стороны родителей поступает ряд жалоб на то, что ребенок капризничает, просыпается несколько раз за ночь, просит пить, сосать, что вызывает у них тревогу. Так какой же специалист должен лечить храп ребенка? В первую очередь это детский лор, ну а также, конечно, педиатр, инфекционист, аллерголог, иммунолог. Перейдем к лечению храпа у детей. Конечно, адекватное лечение храпа может назначить только врач. Оно может быть консервативное и хирургическое. К общим рекомендациям необходимо отнести в первую очередь умение ребенка самому очистить полость носа. Вы должны научить ребенка правильно сморкаться, закрыв одну половину носа. Если ребенок не умеет очистить полость носом самостоятельно, родителям приходится применять аспираторы. Они бывают различных конструкций и часто их называют соплеотсосами. Все лекарственные вещества следует вводить в полость носа ребенка после туалета носа на чистую слизистую оболочку. Среди общих рекомендаций также необходимо отметить проветривание, влажную уборку спальни ребенка, особенно перед сном, исключить возможность пассивного курения. У детей, курящих родителей, намного чаще возникают гаймориты, отиты, аденоиды. Если консервативное лечение не приносит эффекта, храп усиливается и у ребенка возникают остановки дыхания во сне, это говорит о развитии такого серьезного осложнения, как синдром обструктивного апноэ сна, который чаще всего нуждается в хирургическом лечении. Давайте подведем итог. Храп у ребенка – это не норма. Это симптом острого или хронического заболевания, которое нуждается в лечении и консультации у специалиста. А теперь ответим на вопросы. Чем храпит ребенок? Надо сказать, что причины развития храпа у детей различного возраста также различны. В раннем возрасте это может быть отек слизистой оболочки или отделяемые в полости носа сопли. В дошкольном и младшем школьном возрасте чаще всего бывают аденоиды или увеличение гланд. В подростковом возрасте причины возникновения храпа сходны со взрослыми, о чем подробнее можно посмотреть видео «Храп у взрослых». Чем опасен храп? Во время храпа может развиваться остановка дыхания во сне. Если остановка дыхания повторяется несколько раз, мы говорим о синдроме обструктивного апноэ сна, и это состояние у детей может развиваться значительно быстрее, чем у взрослых. Как можно улучшить сон ребенка при храпе и насморке? Конечно, в первую очередь необходимо проводить лечение основного заболевания. Кроме того, регулярный туалет носа, проветривание, влажная уборка помещения, где спит ребенок, улучшают состояние его сна. Самый простой
мерой, которая поможет улучшить комфортность сна, является приподнятие изголовья кровати, что является также профилактикой отита. Ребенок храпит. Надо ли делать операцию? При наличии остановок дыхания и развития апноэ хирургическое лечение, как правило, обязательно. Может ли гайморит вызывать храп у ребенка? Да, конечно. При гайморите происходит отек слизистой оболочки верхних дыхательных путей, большое количество отделяемого в полости носа. Все это сужает дыхательные пути и приводит к феномену храпа. Мы с удовольствием ответим вам на все вопросы, которые у вас еще возникнут.